Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين. Та-син. Это аяты Корана и Ясного Писания. هدى وبشرى للمؤمنين. Верное руководство и благая весть для верующих. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. Которые совершают молитву, платят закят и убеждены в последней жизни. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. Поистине тем, которые не веруют в последнюю жизнь, мы представили их деяния прекрасными, и они блуждают в растерянности. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. Они те, которым уготованы злые мучения, а в последней жизни они понесут наибольший убыток. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. Поистине ты получаешь Коран от мудрого, знающего. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. Вот Муса сказал своей семье: «Поистине я вижу огонь. Я принесу вам оттуда известие или горящую головню, чтобы вы могли согреться». فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. Когда он подошел туда, раздался глас: «Благословен тот, кто в огне, и тот, кто вокруг него. Свят Аллах, Господь миров». يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. «О Муса, поистине я Аллах, могущественный, мудрый». وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. «Брось свой посох». Когда он увидел, как тот извивается, словно змея, то бросился бежать назад и не вернулся. Аллах сказал: «О Муса, не бойся, ибо рядом со мной нечего бояться посланникам». إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. А если кто совершил несправедливость, а затем заменил зло добром, то ведь я прощающий, милующий. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه
إنهم كانوا قوما فاسقين. Сунь свою руку за пазуху, и она выйдет белой, но без следов болезни. Вот некоторые из 9 знамений для фараона и его народа. Поистине, они являются людьми нечестивыми. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. Когда наши знамения были наглядно показаны им, они сказали, это очевидное колдовство. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. Они отвергли их несправедливо и надменно, хотя в душе были убеждены в их правдивости. Посмотри же, каким был конец распространявших нечестие. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. Мы даровали знания Дауду и Сулейману, и они сказали «Хвала Аллаху, который предпочел нас многим из своих верующих рабов». وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Сулейман наследовал Давуду и сказал: «О люди, мы обучены языку птиц, и нам даровано от всего сущего». Это и есть явное превосходство. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. И собраны были к Сулейману его воины из числа джиннов, людей и птиц, и были они разделены. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Когда они прибыли в долину муравьев, муравьиха сказала: «О муравьи, войдите в свои жилища, чтобы Сулейман и его воины не погубили вас, даже не почувствовав этого». فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Он улыбнулся, рассмеявшись от ее слов. Он сказал: «Господи, внуши мне быть благодарным за Твою милость, которую Ты оказал мне и моим родителям, и совершать праведные деяния, которыми Ты будешь доволен. Введи меня по Своей милости в число Своих праведных рабов». وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. Осматривая птиц, он сказал: «Что со мной? Почему я не вижу удода?
Или же он оказался в числе отсутствующих? لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. Я подвергну его суровым мучениям или же зарежу его, если он не приведет ясного довода. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. Он оставался там недолго и сказал: «Я узнал то, чего ты не знаешь. Я принес тебе достоверное известие из Сабы». إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. Я видел там женщину, которая правит людьми. Ей дарованы всякие блага, и у нее величественный трон. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. Я видел, как она со своим народом поклоняется солнцу вместо Аллаха. Шайтан представил им прекрасными их деяния и сбил их с пути, и они не следуют прямым путем. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. Шайтан хотел, чтобы они не поклонялись Аллаху, который выявляет все сокрытое на небесах и на земле, и знает то, что вы скрываете, и то, что вы обнаруживаете. Аллаху ла илаха илля хуа раббуль аршил азим. Аллах, нет божества, кроме Него, Господа Великого Трона. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. Сулейман сказал: «Посмотрим, правду ты сказал, или же ты один из лжецов». اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. «Отправляйся с моим посланием и подбрось его им. Затем встань поодаль и погляди, что они ответят». قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. Царица сказала: «О знать, мне было подброшено важное письмо». إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Оно от Сулеймана, и начинается оно именем Аллаха, милостивого, милующего. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Не превозноситесь надо мной и явитесь ко мне покорными. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. Она сказала: «О знать, посоветуйте, как мне поступить. Я никогда не принимала решений самостоятельно, пока вы находились рядом со мной».
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. Они сказали: «Мы обладаем силой и великой мощью, но решение остается за тобой. Подумай, что ты прикажешь делать». قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Она сказала: «Когда цари вторгаются в селение, они разрушают его и превращают его знатных жителей в униженных. Вот так они поступают». وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ فَنَاظِرَةٌ بِمَ يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ. Я пошлю им дары и посмотрю, с чем вернутся послы. فَلَمَّا جَاءَ سُلَيْمَانَ قَالَ أَتُمِدُّونَنِ بِمَالٍ فَمَا آتَانِيَ اللَّهُ خَيْرٌ مِّمَّا آتَاكُمْ بل أنتم بهديتكم تفرحون. Когда они прибыли к Сулейману, он сказал: «Неужели вы можете помочь мне богатством? То, что даровал мне Аллах, лучше того, что Он дал вам. Нет, это вы радуетесь преподнесенным вам дарам». ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. Возвращайся к ним, а мы обязательно прибудем с войском, перед которым они не устоят, и изгоним их оттуда униженными, ничтожными. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. Он сказал: «О знать, кто из вас принесет мне ее трон до того, как они предстанут предо мною покорными?» قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. Силач среди джиннов сказал: «Я принесу его тебе прежде, чем ты поднимешься со своего места, чтобы уйти. Я достаточно силен и заслуживаю доверия для этого». قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. А тот, кто обладал знанием из Писания, сказал: «Я принесу его тебе в мгновение ока». Увидев установленный перед ним трон, он сказал: «Мой Господь оказал мне эту милость для того, чтобы испытать меня, буду ли я благодарен
или же буду непризнателен? Кто благодарен, тот благодарен во благо себе. А если кто непризнателен, то ведь мой Господь богатый, щедрый». قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. Он сказал: «Переделайте ее трон так, чтобы она не узнала его, и мы посмотрим, следует она прямым путем или же является одной из тех, кто не следует прямым путем». فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. Когда она прибыла, ей сказали: «Таков ли твой трон?» Она сказала, будто это он и есть. Сулейман сказал: «Знание было дано нам раньше, чем ей, и мы стали мусульманами». وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. Ей мешало то, чему она поклонялась вместо Аллаха, ведь она принадлежала к неверующему народу. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Ей сказали: «Войди во дворец». Увидев его, она приняла его за водную пучину и обнажила свои голени. Он сказал: «Это дворец из отшлифованного хрусталя». Она сказала: «Господи, я была несправедлива к самой себе. И теперь вместе с Сулейманом я покоряюсь Аллаху, Господу миров». ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. Мы послали к самудянам их брата Салиха, чтобы они поклонялись Аллаху. Но они стали двумя припирающимися группами. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. Он сказал: «О мой народ, почему вы торопите зло прежде добра? Почему бы вам не попросить прощения у Аллаха? Быть может, вас помилуют». قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. Они сказали: «Мы видим дурное предзнаменование в тебе и тех, кто с тобой». Он сказал: «Ваше дурное предзнаменование у Аллаха, но вы являетесь народом, который подвергают искушению». وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. В городе было 9 человек, которые распространяли на земле нечестие и ничего не улучшали. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه
ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. Они сказали: «Поклянитесь друг другу Аллахом, что ночью мы обязательно нападем на Салиха и его семью, а потом скажем его близкому родственнику, что мы не присутствовали при убийстве его семьи, и что мы говорим правду». وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Они замыслили хитрость, и мы замыслили хитрость, но они не ощущали этого. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. Посмотри же, каким был конец их хитрости. Мы уничтожили их вместе со всем их народом. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. Вот их дома, запустевшие из-за того, что они поступали несправедливо. Поистине в этом знамение для людей знающих. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. А тех, которые уверовали и были богобоязненны, мы спасли. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. Вот Лут сказал своему народу: «Неужели вы будете совершать мерзость, видя это?» أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. Неужели вы будете приходить с вожделением к мужчинам вместо женщин? О нет, вы невежественный народ. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. В ответ его народ смог лишь сказать: «Прогоните семью Лута из вашего селения. Поистине эти люди хотят очиститься». فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. Мы спасли его вместе с его семьей, кроме его жены. Мы предопределили ей оказаться в числе оставшихся позади. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Мы пролили на них дождь. Как же пагубен дождь для тех, кого предостерегали. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. Скажи: хвала Аллаху и мир его избранным рабам. Аллах лучше или те, кого они приобщают в сотоварищи? أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ
حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. Кто создал небеса и землю и не спаслал вам с неба воду? Посредством ее мы взрастили прекрасные сады. Вы не смогли бы взрастить деревья среди них. Так есть ли Бог, кроме Аллаха? Нет, но эти люди уклоняются от истины. أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Кто сделал землю жилищем, проложил по ее расщелинам реки, воздвиг на ней незыблемые горы и установил преграду между морями. Есть ли Бог, кроме Аллаха? Нет, но большинство из них не знает этого. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. Кто отвечает на мольбу нуждающегося, когда он взывает к нему, устраняет зло и делает вас наследниками земли? Есть ли Бог, кроме Аллаха? Мало же вы вразумляетесь. أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. Кто ведет вас прямым путем во мраках суши и моря и посылает ветры предвестниками своей милости? Есть ли Бог, кроме Аллаха? Аллах превыше того, что они приобщают в сотоварищи. أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Кто создает творение изначально, а затем воссоздает его и обеспечивает вас пропитанием с неба и земли? Есть ли Бог, кроме Аллаха? Скажи, приведите ваши доказательства, если вы правдивы. قُل لَّا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. Скажи, никто из тех, кто на небесах и на земле, не ведает сокровенное, кроме Аллаха, а они даже не подозревают, когда их воскресят. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. Более того, они не знают о последней жизни. Более того, они сомневаются в ней и даже слепы к ней. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون. Неверующие говорят,
Неужели после того, как мы и наши отцы превратимся в прах, мы будем выведены из могил? لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. Это было обещано нам, и еще раньше нашим отцам. Но это всего лишь легенды древних народов. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. Скажи, постранствуйте по земле и посмотрите, каким был конец грешников. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. Не печалься о них, и пусть не стесняет тебя то, что они замышляют. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Они говорят, когда же сбудется это обещание, если вы говорите правду. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. Скажи, возможно, некоторое из того, что вы торопите, уже нависло над вами. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. Поистине твой Господь оказывает милость людям, но большинство из них неблагодарны. وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ. Поистине твой Господь знает то, что таят их сердца, и то, что они обнаруживают. وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. На небе и на земле нет такого сокровенного, которого бы не было в ясном Писании. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. Поистине, этот Коран рассказывает сынам Исраиля большую часть того, о чем они расходятся во мнениях. وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. Поистине это верное руководство и милость для верующих. إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُم بِحُكْمِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ. Поистине твой Господь рассудит между ними своим судом. Он могущественный, знающий. فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّكَ عَلَى الْحَقِّ الْمُبِينِ. Уповай же на Аллаха, ибо ты придерживаешься очевидной истины. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. Ты не заставишь слышать мертвецов и не заставишь глухих услышать призыв, когда они обращаются вспять. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. Ты не выведешь слепых из их заблуждения. Ты можешь заставить слышать только тех,
которые веруют в наши знамения, будучи мусульманами. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. Когда же свершится над ними слово, мы выведем к ним из земли зверя, который скажет им, что люди не были убеждены в наших знамениях. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِّمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ. В тот день мы соберем из каждого народа толпу тех, кто считал ложью наше знамение, и их будут подталкивать. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. Когда они придут, он скажет: «Неужели вы сочли ложью мои знамения, даже не попытавшись постичь их? Чем вообще вы были заняты?» وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنطِقُونَ. Слово свершится над ними за то, что они поступали несправедливо, и они будут безмолвствовать. أَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا اللَّيْلَ لِيَسْكُنُوا فِيهِ وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Разве они не видели, что мы создали ночь для того, чтобы они отдыхали в течение нее, и день для освещения? Поистине в этом знамение для верующих людей. وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ. В тот день подуют в рог, и перепугаются те, кто на небесах, и те, кто на земле, кроме тех, кого Аллах пожелает защитить. Все они предстанут перед Ним смиренными. وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ صُنْعَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ إِنَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَفْعَلُونَ. И ты увидишь, что горы, которые ты считаешь застывшими, движутся словно облака. Таково творение Аллаха, который выполнил все в совершенстве. Поистине Он ведает то, что вы совершаете. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. Те, которые предстанут с добрым деянием, получат нечто лучшее. В тот день они будут защищены от страха. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. А те, которые предстанут с дурными деяниями, будут повергнуты в огонь ничком. Разве не воздается вам только за то, что вы совершали? إنما أمرت
أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. Скажи, мне велено только поклоняться Господу этого города, который Он провозгласил заповедным. Ему принадлежит всякая вещь. Мне же велено быть одним из мусульман. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. И читать Коран. Кто следует прямым путем, тот поступает во благо себе. А тому, кто впал в заблуждение, скажи: я всего лишь один из тех, кто предостерегает. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. Скажи: хвала Аллаху. Он покажет вам свои знамения, и вы узнаете их. Не пренебрегает Господь твой тем, что вы совершаете.